Короче, сделали вот такую 2 чурки расколотые по этой, и вот 2 отбойника. Ну, пока дымись. Удачи, понимание природы, единение с ней, высококонечные елки. Нам улыбнулась Да. удача. Кого? Корову. Я не скажу с ума, мне просто нравится. Вообще. Вот, ребята, насладитесь сумерками тайги. Да, ребята, это целая вечность. Целая вечность. Вообще. Да, ребята, это целая вечность. Посидеть около такого костра. Подумать о нашем бытие, о существовании, нашем пребывании. Великой красавицы нашей планеты, тайге. Силуэт великих елей делают свое дело. Они делают нас счастливыми. Время утро. Начинается вот такой рассвет. Нам ехать домой. Поэтому мы все делаем так. И спать ложимся, когда темнеет. Утром, когда светлеет, как нашим делают, как наши деды. Все четко, грамотно, по светлу.